Мы заходим в квартиру, и с порога ясно – это классический клоповник. Стены, мебель, вещи – все заражено. Клопы буквально повсюду. Мертвые, засохшие в щелях и, к сожалению, еще шевелящиеся, живые. Поэтому каждую вещь берем в перчатках, упаковываем в плотные мешки и сразу выносим. Оставлять здесь нельзя ничего. По находкам видно, что когда-то здесь жили дворники. Старый велосипед, перчатки, метлы, лопаты. Вещи годами складывались на потом, и квартира превратилась в склад мусора. Антресоли забиты до отказа, на кухне слои грязи, засохшей еды и хлама. В каждом шкафу хаос и следы насекомых. Воздух тяжелый, запах въелся в стены и ткань. Работа не для слабонервных. Мешок за мешком вытаскиваем этот клоповник из грязи. Если вам интересно, подписывайтесь, чтобы не пропустить финальную часть.